Здравствуйте, с вами Светлана. И сегодня, девочки, у нас выпал снег. Но снег выпадал ранее. Но, знаете, он как, выпадет, растает. А здесь так это, неплохо. Прям, землю, конечно, он не покрыл, он чуть припорошил. Я решила приготовить оладьи, чай попить с оладьями. Взяла муку, уже просеянную, 2 яйца, сахар. У меня оставалась сметана. В одной баночке половинка, в другой чуть меньше половина. Ну что делать? Не выбрасывать же продукт, правильно? Мы же экономные хозяйки. Вот этот разрыхлитель у меня еще лежал. Покупала я его в Магните. Такой разрыхлитель, я им ни разу не пользовалась. Какой-то он больше похож на... соду, прям так, на вид. Так, затем отсюда я переложу сметанку. Выложила всю сметану. И теперь все это перемешаю. Но молока-то у меня нет. Я беру теплую воду. Первый раз у меня такое, чтобы я делала на воде. Оладьи на воде. Не знаю, что получится. Так, сейчас я все тесто хорошенечко замесю, без комочков, чтобы было. Поставлю на батарею. Немножко еще добавлю. Поставлю на батарею, посмотрим, как подойдет тесто или нет. Так, ну что, тесто хорошее. Посмотрите, какое. Прям отличное. Поставлю в теплое место и посмотрим, подойдет или нет. Ну, считай, здесь полбанки сметаны, здесь четверть банки. Ну, плюс-минус банка сметаны. Разрыхлитель, на котором мне надежды нет. Он от Магнита первый раз такой беру. Ну, посмотрим, что будет. Оладьи у меня готовы, девочки. И я посыпаю сахарной пудрой. Чай с молоком. Чай южный, но не фруктовый. Я в этот раз заварила. Очень вкусный. И почему-то именно в осенне-зимний период хочется именно чай с молоком. Не знаю, с чем это связано. Если у вас точно так же, то напишите, почему. Летом я чай практически не пью, чаще кофе. Но Александр у меня кофе пьет и зимой, и летом, осенью и весной. Кстати, угощу его обязательно оладьями с сахарной пудрой. Сегодня решила ни мед, ни варенье. Варенье, кстати, нужно поберечь, его мало очень я сварила, поэтому осталось чуть-чуть. Ну, не осталось, а вообще чуть-чуть у нас. В следующем году буду больше замораживать все-таки. Морозильная камера у нас и в этом году не пустует. Хотя время у меня совсем было немного. Кто-то кушает, а кто-то с завистью смотрит. Саманта, Сомочка, все, Мишелька съела, ничего не оставила. Собачульки. Новая коллекция обуви и сумочек. Вот эти вот коричневые, шоколадные, симпатично смотрятся. Ничего так. Ну и бордовые, наполовину текстиль, наполовину замкожа. Набуковые высокие, тоже ничего себе. Я на остановке жду 90-й. Поедем с вами в Леруа Мерлен. Там вон девушка моя стоит. Не хочет показываться. Все, куда шел автобус. Сегодня подморожено, но снега у нас нет. Ну да, смотря в каком районе, у нас, допустим, нет. Видите?
И зеленая трава. Может быть, где-то в районе, прилежащем к Саратову, и выпал снежок небольшой, но не у нас. У нас нормально. Тепло. Перчатки взяла, но не надеваю, потому что из автобуса в автобус как бы не нужны они. А вот этот вот район у нас, прилежащий к Леруа Мерлен, это Иволгино. Меня спрашивали. Ветер. При входе уже новогодний текстиль, пледы, микрофибра 150 на 200, 1300-400. Девочки, еще раз. Плед, микрофибра, сувениры 150 на 200, 1345. А вот это еще симпатичный такой прянишный. Микрофибра. Вот симпатичный, такой новогодний, стильный. Он за 1120. Беленький, тоже хорошо будет смотреться. А еще подушки. Подушки, девочки, посмотрите, какие подушки. Ой, красота. Вот есть на стульчике подушки новогодние, а это просто такие декоративные. Что еще? Здесь есть с гномиками 500 рублей, 40 на 40. И веточки. Веточки красивые. Яблочки на шпажках. И свечи. Смотрите, елочка 85. Просто в подарочек положить. Тоже симпатично будет. Кролики. Красота. Варежки, свечки тоже. Клубочки. И что это? Свеча, хромовая лампа. Интересно. Салфетки новогодние по 387. Мне вот такие нравятся больше салфетки. Удобные. По 200 рублей. Ну и веточки разные. Так, а здесь что у нас? Так, смотрите, какая лампа. Бутылка. И в бутылке светодиодная лента. 575. Гирлянда еловая. С шишками. Она у нас по 990. Так, и при входе у нас различные такие декоративные веточки. Немножко осыпаются. Мохнатенькие. Очень красивая вот такая вот пальмовая ветка за 390 рублей. $110. А еще за 400 рублей веточка высокая, красивая. По-моему, очень похожа была в фикс-прайсе. Может быть, немножко покороче, а так очень красивая. Но на руках остается снег прям. Встречают нас, как обычно, здесь гномики за 3,290. Симпатяшный такой Дед Мороз 5,990. Игрушки деревянные. На детскую елочку можно. А еще в продаже есть вот такие вот ледянки с ручкой за 168 рублей. Она гибкая, она не жесткая, хотя на морозе может быть все. Сосульки, вот такие вот гжель. Еловые гирлянды 330. Поздравительные открытки и фонарики. Смотрите, какие бумажные фонарики. Фонарики у нас по 56 рублей всего на все. Елки. Вот такой вот Дед Мороз, не видела такого. 5,990. Огромный Дед Мороз. Вот посмотрите, какой он большой. 13,990. За 5,990. Но это не Дед Мороз. Мне кажется, это... Да, Санта. Это Санта-Клаус. И у него красивый фонарик. Вот такой вот. Прям лапусик. Подруга пошла смотреть, выбирать обои, а я здесь застряла. Но я к ней подойду, посмотрю, помогу ей. Гномики у нас за 790.
Ой, какие они мягкие, приятные, такие текстильные, симпатичные. Сова. Цену на сову нет, но вот тоже в декор ее очень симпатично будет. Гномик сидячий, он не стоит, он сидит. 2000. Какие лапульки. Это фигура декоративная, но, конечно же, все узнали, это у нас снеговик. 1790. Новые у нас снегурки за 1390. Дед Мороза. Вот такого я не видела за 2490, потому что товар обновляется. И здесь включили иллюминацию. Гирлянды за 4490, за 2990, за 490. Здесь вот есть место, где стоит, вот, допустим, 5-е место, 2490. И можно посмотреть, где находится эта гирлянда. Очень красивая. Вот сосульки можно в частный дом, в коттедж. А мне нравится вот белый цвет. Он хорошо смотрится. Белые гирлянды привезли. Также не было. Мне было интересно. Это венок. Венок 790 рублей. Как у меня гирлянда на камин. Меня просили рассказать о камине. Расскажу обязательно. Веточки вот эти вот красивые, большие. Прям такие новогодние. 210 рублей. Переливается все. Девочки, как уже хочется Новый год. Также выставили новый товар новогодний. Это фонарь со свечой. Похожие были в фикс-прайсе. Прям очень похожие. 590 рублей. Новогодний шар. Сапожок 790 и шар. Снежный. Не буду его сильно болтыхать. Камины. Очень красивый, декоративный камин. Наподобие икеевского фонаря. 1152. Гирлянды. Диско-шары. 290 рублей. Диско-шар 690. Вот такие вот интересные звезды. Они тоже светятся. Фигура надувная. Где она? Вот она, елочка. Белый свет, красиво. И фонарики есть. Такие, не все в коробках. Сейчас посмотрим. Вот камин. Маленький. Так, размер у него, по-моему, я смотрела 32 на 35, что-то такое. Живой огонь. И камин классика. Ну, красота, конечно. А что здесь еще есть? Диско-лампа. Это нет, диско-лампа, не вижу я ее. Вот Дед Морозик. Красиво. Часы тоже камин. И вот камин маленький, 1690. А совсем маленький камин, прям малышка, тоже живой огонь. Очень красиво. Прям нравится. Вот он, фонарь. Когда зажигается, включается, у него там снежок идет. Вот как примерно как у этого. Диско-шар показан, как работает. Так, здесь у нас снеговики, лоси. Это у нас что? Нет, это не венок, это у нас еловая гирлянда, 330. Ну, в принципе, она совсем недорогая. Совсем недорогая, но она осыпается. Вот видите, уже осыпается. Веночки небольшие по 250 рублей. Малышки такие. Веточки 210.
бантики и крючочки. Крючочки по 249. Это клипсы для гирлянд. Гирлянды крепить очень удобно. Я в прошлом году вот такие вот покупала. Мне они понравились. Так, а это что такое? Сосульки. 290. Но они вот обсыпные, они будут сыпаться. Леденцы, 2 штучки. Это елочная игрушка. 91 рубль. Понравилась вот эта вот стойка барная. Но она не только стойка, ее можно как и шкафчики. Видите, внизу. Очень красиво. Я смотрю на нее давно. Смотрится шикарно с такими прожилками золотыми. И появились новые стулья. Я не знаю, но они, наверное, все-таки под стойку, потому что они высокие. Цены на них нет, даже боюсь спросить. Но смотрится очень красиво так. Нежно персиковый цвет, под золото ножки. И именно с этой стоечкой смотрится хорошо. Как, знаете, островок. Здесь у нас, чтобы выемка такая, чтобы можно было присесть. Там место хранения есть. И с обратной стороны место хранения как шкафчик. Видите? Смотрится отлично. Стол кухонный за 17 тысяч круглый. И вот такая вот кухня. Тоже очень даже имеет право быть. Шкафчики могут быть отдельными. Вы собираете, ну как обычно в сборке идет. Хотите 2, хотите 3. Тоже симпатично. Так, а вот смотрите, камины большие. Для квартиры уж не знаю, подойдут они или нет, но вот для дома, для дачи точно. Это искусственный камин, искусственный очаг. Портал продается отдельно. Сам очаг по другой цене. И вот здесь то же самое. А еще, смотрите, я вам показываю вот эти вот кирпичики. Это обрамление. Вот такими кирпичиками я обрамляла свой камин. Вот они, вот такие вот. Вот они продаются. Но продаются они недешево. Так, а цена электроочаг 23 665, обрамление 27 430. А вот у этого 26 очаг, это вот сам очаг вот этот вот, и 27 430. Вот. Плитка, сама плитка, вот которую я вам показываю, вот эта вот, она пошире. Она стоит 604 за квадратный метр. И здесь вот у нас получается плитка, вот эта плиточка, она 715. Так, следующий у нас идет камин, вот такой вот, но мне кажется попроще. 20 795 обрамление, это вот портал сам, и очаг 20 111. Так, я думаю, что еще где-то есть, но что-то мало каминов. Было больше. Наверное, разобрали. Поближе к Новому году разбирают. Так, здесь у нас вот такой вот камин. И очаг. Кстати, очень красивый. И сколько это стоит? Камин и комплект. Здесь комплект продается. И очаг, и обрамление. 42 290. И здесь уже отдельно 22 тысячи обрамления. Обрамление, кстати, очень красивое. Но 23 будем считать. И сам очаг 23. Всего 50 тысяч получается, грубо говоря. Смотрите, какой красивый. Вот такой вот мне нравится. Но это материал у нас идет пластик. Пластик. Но красивый. Так, а размеры какие вот? А здесь размеры не указаны почему-то. Так, и здесь вот продается плитка разная, подороже. Ту-ду-ду-ду, девочки. Да, вот он, камин. Это самая первая новогодняя покупка из Leroy Merlin. Ничего еще до этого в этом году не покупала. Недавно мы с Александром говорили на эту тему, что в наш портал, который я делала, можно сказать,
подарок мужу, пока он был в командировке, неплохо бы вот каминчик-то поставить. Было бы вообще шикарно. Тут я с подругой Еленой ездила смотреть, ей покупать, как вы знаете, обои. Она по обоям, а я пробежалась по Леруа Мерлен, посмотрела, что интересного. Цветочки я вам не показала, горшечные, потому что сейчас холодно и завоз плохой, и я так смотрю, цветочков очень мало. Ну и я пробежалась, посмотрела и вам показала, что есть. Вот такой вот каминчик, коробочка. Опа! А вот и сам камин, девочки. Он работает от батареек 3 штуки или от кабеля USB. Здесь с обратной стороны сбоку есть кнопочка. Нажимаем, и вот он вам камин. Ой, в отличие от живого огня, конечно, светодиодный камин не выделяет копоти и дыма, а также не выбрасывает искр, не опасен для детей и животных. Это же классно. Камин работает 3 штуки, как я уже сказала, батарейки или кабель USB. Он идет в комплекте. В комплекте идет только кабель USB, и батареек нет точно. И создать такую уютную атмосферу нам предлагает Леруа Мерлен с небольшим количеством каминов. Действительно небольшое количество, больше там все-таки фонарей. Я вот поставила фонарик икеевский, но он у нас от свечи, от натуральной свечи. Можно свечку поставить, большую, вот у меня, что там и есть, большая свеча. А я вам показала, в Леруа Мерлен есть подсвечники, и в них уже вмонтированы электрические свечи. Вот их больше все-таки. А каминов несколько штук, но, по-моему, штук 5 вот таких вот. Да и больших тоже там немного. Что хочу сказать, что нужно его поставить именно в портал в наш, и мы посмотрим, как это будет. Хочу сказать, что если вдруг вы хотели себе камин для уюта, ведь его можно не только под Новый год, это вот я начинаю обуючивать к Новому году. Вот очень уже хочется. Ноябрь похолодало, у нас уже подморозило немножко, хотя на газонах зеленая трава. Посмотрите, какая красота. Производитель Китай. Сам материал есть под серебро старинное такое, потертое, вот как у меня, видите, есть под бронзу. Я не проверяла, я не открывала, так как если вы покупаете в Леруа Мерлен, можно принести домой, проверить, и если что-то где-то не так, вам не понравилось, вы можете вернуть. Если у вас есть карта Леруа Мерлен и чек. Хотя, мне кажется, уже давно без чека принимают, но не знаю, я всегда чек храню. Я не проверяла и не смотрела, какой у меня будет бронза или будет под серебро. Но посмотрите, какая красота. Ведь его можно не только в портал вставлять, а просто поставить на тумбочку или поставить на подоконник. Мне кажется, в детскую даже можно поставить, и дети будут засыпать как с ночником. Он безопасен, он не греется. И для животных тоже безопасен. Допустим, подойдет кошечка или собачка и не обожжется. В общем, создает уют, атмосферу такую теплую. Если летом не очень хочется огонь, да, то зимой самое то. Чашечку кофе или горячего молока, или чай с молоком по-английски. Сверху полочка. Можно что-то поставить. Ну вот сейчас посмотрим, как будет смотреться в портале. Вот так вот смотрится очаг в портале. Стенка зеркала. Основание зеркала. И смотрится очень даже неплохо. Конечно же, было бы лучше, если он был бы в 2 раза больше.
прям по размеру портала, но он бы и стоил дороже. Как я делала сам камин, многие зрители смотрели, видели. Это было года 4 или 5, но есть же новые зрители, поэтому обязательно расскажу и покажу. Возможно, в преддверии Нового года кому-то и захочется сделать себе камин. Что-то вот я, знаете, в Твери не подумала, что можно купить очаг и поставить. Даже, возможно, побольше бы очаг я купила там. Но мне кажется, этот удобен, потому что он стоит, за ним видно зеркало. Можно поставить на эту полочку что-нибудь. Ну, допустим, те же свечи. Хотите, зажгите, хотите, нет. А также можно его использовать для, когда я снимаю видео, как фон. Мне кажется, это будет очень здорово, девочки. И настроение классное. От того, что я купила, то, что мы хотели. Сегодня покажу Александру. Думаю, ему понравится. Я уже приехала домой, а здесь кто меня ждет? Сомик. Ай, хвостиком виляет. Так, Зластена. Поздоровайтесь с девочками. Скажи привет, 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 привет. Так, покажу вам, что купила, но не все покажу. Купила я, была в торговом центре еще, и зашла, посмотрела себе водолазку, но без горла. Что-то мне так понравилось, я померила разные цвета, сейчас покажу. Вот она, водолазочка, она идет у нас без горла такого высокого. Здесь есть стоечка, и вот она на манжетике, эта стоечка. Цвет, да, вот такой вот он и есть цвет. Очень симпатичная. Закрывает чуть-чуть попу. Прямо, знаете, как попа заканчивается. Так вот она и по длине. Здесь у нас идет небольшой манжетик. Не приталенная. Сейчас я вот померяю, покажу вам. Рукава. В общем, обычная такая кофточка, но села она хорошо. Цвета были, я вот примеряла синий, но синий у меня есть. Затем примерила вот темно-зеленый, у меня такого не было. Черный, но черный у меня есть. Я решила вот такой цвет посмотреть, знаете, глубоко-глубоко. Ну, можно сказать, даже фисташковый, такая зрелая фисташка. И еще, Зластена, ты маме помогаешь, ты помощница, да. И еще купила в Леруа Мерлен плед. Плед на новую кровать. Я уже размер ведь знаю, поэтому я и решила уже взять. Ну, наверное, вот покажу, вот так вот цвет. Цвет мне очень понравился, прям шикарный цвет. Когда кровать получим, когда мы ее соберем, но это вместе с вами будем собирать, это естественно, это однозначно. Как же мы с Александром вдвоем будем ее собирать? Да, мы от сборки отказались. Почему? Потому что Александр у меня собирает все сам. Вот все, что мы покупаем, все сам. Вот так вот кофточка смотрится на мне. Так как у меня уже есть, в принципе, и малиновая кофточка, ну, водолазочка, и синяя, и коричневая, и шоколадная. Но вот такого цвета у меня не было. И еще я так подумала, что замечательно можно будет носить на работу ее с бусами. Бусы из оникса, девочки. Мне оникс, вот мой любимый камень, оникс. Во-первых, если мы покупаем, выбираем так, чтобы не просто были зеленые бусы, а чтобы еще с коричневатыми такими какими-то прожилочками было. Сейчас это модно, поэтому я прям в тренде. Сейчас покажу 3 варианта. У меня есть вот такие вот бусы. Затем вот такой вот вариант. Их можно закрутить прям в жгут. Будет прям плотненькие, как я и ношу. Мне очень нравится вот так вот плотно.
Я и сама, когда делала бусы из бисера жгутом, прям очень красиво. Я одни подарила Надежде, одни себе оставила. Но там у нас с ней голубые. Такие голубые, бирюзовые, очень красивые цвета. Потом как-нибудь покажу, когда буду их с чем-нибудь носить, обязательно покажу. Так, ну вот такой вариант. Мне кажется, вот эти даже и получше, они немножко подлиннее как-то вытягивают, да, шею. Ну и вот третий вариант. Также он к чему-то зеленому. Вот, допустим, можно будет с этой водолазочкой носить. У меня все водолазки прям вот с высоким воротом. Но я так подумала, думаю, не хватает мне именно вот такой водолазки, чтобы ворота не было. Ну, стоечка совсем. Если вот я поношу, мне понравится, стоит она 3500. Если все нормально, если она не будет катышками, в принципе, она не должна, это ангора, по-моему, в состав входит, то я еще одну возьму. Я, наверное, возьму еще черную. Мне очень понравился цвет, прям отлично. Размер у меня вот этот вот 52. Вот видите, он свободный. Напишите, как вам понравилось? Нет, мне понравилось. Мне понравилось. Вот думаю, после 2 стирок посмотрим, как будет, и возьму еще одну. Особенно как раз украшения подходят аж 3, показываю 2, аж 3 варианта. Покажу, что я купила в магазине. Зашла я в наш ближайший Магнит. Так, купила я курицу. Ну, так решила, что на ужин сегодня у нас будет курица. Правда, на упаковке написано цыпленок. Но какой же это цыпленок? 2 с небольшим килограмма. Уже подтаивает, пока я переоделась, пока я с камином. Так, у нас 2 килограмма 372 грамма. Хороший цыпленок такой, прям отличный. Затем я купила капусту. Да, извиняюсь, камеру дернула, поправила рукавчик. Капусту квашеную с морковкой. Почему сами не квасим? Объясню, потому что знаю, будут вопросы. Скажут: Светлана, ты же можешь сама. Могу. Делала. Вы знаете, сколько мы делали, отвозили на дачу в погреб, сколько мы делали капусты. Я даже не могу вам передать и сказать, не соврав, потому что 3-литровыми банками мы делали капусту. 3 литра, наверное, банок 17. Вы представляете, куда? Кушали. Сейчас только по желанию. Вот захотели мы капусты, взяли 500 грамм, съели и все. Желание сбили. Ну, короче, взяла капусту. Это Магнит. Также в Магните взяла вот такие вот баварские сосиски. Они подкопченые. Да, видите? Высокое содержание белка. Короче, посидеть вечерком, похрустеть. А можно вообще использовать в виде перекуса. Я с собой брала такие колбаски на перекус в поезд. Когда мы ездили на море в Адлер, очень удобно. 3 упаковочки такие взяли, вы захотели там перекусить, взяли в поезде, открыли, перекусили, но чтобы не есть без конца. Иногда вместо ужина, допустим, можно взять. Или вот там, ну, поезд ждете, самолет ждете. Очень, кстати, удобно. Затем взяла фарш. Это я не знаю, что я буду готовить, я уберу в морозилку. Говядина, свинина, фарш домашний. Люблю пополам напополам, чтобы была и говядина, и свинина. И также взяла бананы. Вот с бананами крах. Почему? Потому что были только вот такие вот. Вот они, видите, не совсем зрелые. Но я люблю бананы разные. Всякие. Я люблю вот такие. Они, кстати, тоже вкусные. Я люблю желтые, и люблю желтые, когда они уже вот в крапинку в такую. Они самые сладкие, самые вкусные. Их, допустим, в магазинах
такие не берут. Они лежат красивые такие, ну, я имею в виду желтые в краб, но их не берут, думают, что они порчены. Да это самые вкусные. Но вот такие тоже неплохие. Они не зеленые. Но почему-то были только вот такие, не было желтых. Наверное, все-таки все съели. Итак, начинаю готовить цыпленка. Возможно, в следующем видео я буду готовить. Ну, короче, что уместится в этот блок, то уместится. Не уместится, мы с вами в следующем влоге продлим. Часть 2. Потому что слишком мы долго гуляли с вами, выбирали, смотрели. Вот так вот вечером смотрится. Мне кажется, классно. Плюс еще свечи по бокам, если зажечь. Ну, мне кажется, и так. Одного камина. Уже теплее стал. У нас дома тепло, очень тепло. Форточки открываем. Ой.